Усім програма ранок на Алтаві» триває. Запрошуємо до нашої студії цікавих гостей. Говоримо на актуальні теми. Поговоримо про цікаву подію, яка відбудеться вже найближчим часом е, на теренах а Полтавщини. Саме «Борскла н так, так і до нашої. Го, до студії. нашої студії завітав гість Андрій Боркунов, співорганізатор цього чудового фестивалю. Фестивалю Ворскла рок-н-бол». Андрію, доброго ранку. Доброго, Вітаємо доброго. вас. Доброго. Ми раді, що ви сьогодні до нас прийшли. І вже не вперше відвідати студію. Тому що власне і ворскла рок-н-бол проходить не вперше. Да. Скільки років фестивалю? П'ятий uh, год Ми його проводимо. але був один перерив. Взагалі шість років, але в 2014 году ми не проводили фестиваль, за того, що була війна, і ми боялися, що. У нас э, Вы решили не Москали нападут конкретно. И поэтому мы решили не веселиться в тот момент. А, э, но потом в следующем году, в 2015 мы провели э, все фестивали, все три первых фестиваля, mm -hmm. четыре были проведены. Три первых фестиваля были проведены в селе Сосновка. Это Верхолы на берегу реки Коломок, в живописном месте, такой ну, open air, такой mm -hmm. за городом. и в прошлом году в четырнадцатом мы решили провести фестиваль при поддержке областной администрации и особый головка нашего красивого вот на певческом поле. Ну, к сожалению, та цель, которую мы преследовали, собрать больше людей и собрать больше денег, потому что все фестивали последние три фестиваля, когда началась война, mm -hmm. два фестиваля, мы делали их благотворительными mm -hmm. и Сбор с фестиваля весь он уходил на разные цели. В прошлом, в, на прошлом фестивале мы собирали деньги э, и оплачивали э, детям э, воинов погибших в АТО. Mm -hmm. В этом году деньги будут собраны для оздоровления в детском лагере, тоже детей э, Воина в АТО. Mm -hmm. К сожалению, в прошлом году. Э, Хотя цена была очень такая, ну, символично. Символично. 40 гривен в день, по 10 команд выступала, по 12 40 гривен в день, то есть 80 гривен всего за два дня надо было заплатить, но полторчане, как всегда, оценили это все дело, и людей, которые зашли внутрь племянского поля, было в 4 раза меньше, чем те, которые сидели снаружи на... Склонах mm. пепческого поля сорили мусорили. выпивали, Может, я думаю, спит. столько, сколько они пошли mm -hmm. за благодейный низким заплатить. Mm -hmm. вот в, это да, в этом году много вопросов стоит ответить на несколько четких вопросов, которые нам задают в интернете и звонят по телефону. Ну, давайте зараз да. Первое, mm -hmm. это окрасим. Первое это вход у нас полностью свободный, то есть так. не надо никаких там благоденных несколько. Если человек захочет его все равно, он все равно попадает на фестиваль и два дня живет, и там у нас будет палаточный лагерь угу. охраняемый. То есть можно приехать с палатками, с ночевкой, байкером можно заезжать на стоянку мотоциклов, автомобилей, будут фудкор большой, там, там будет продаваться еда, кофе, галушки. Ну, в общем, это по это еде, да. По, по еде никакой проблемы там не будет. У -у -у -у. Если кто-то захочет нести какой-то свой городиный внесок. Там будет э, батальонный байдужих, ходить с скриньками. Кто захочет, сколько захочет, столько положит. Не захочет, не положит. Да, Очень-очень. Да. Это первый вопрос. и Второй вопрос, который должен ответить обязательно, это то, что э, как туда добраться? Добираемся. Так. С Южного вокзала будет ходить маршрутка. 10 гривен стоит в одну сторону все. Так. И она будет курсировать с 12 часов дня в да. субботу и будет до ночи, до трех часов ночи будет обратно. То есть человек, ориентировочно у нас первый день заканчивается в час ночи, второй день будет заканчиваться где-то в пол второго ночи. Mm -hmm. То есть до трех часов будет ходить маршрутка. Человек, который хочет посмотреть концерт полностью и еще может там поблагодарить музыкантов за выступление, после концерта он спокойно доберется до Южного вокзала. Дальше уже люди будут добираться сами в город. Mm -hmm. Можно будет спелкуваться с известными музыкантами? Да. Там, это же формат фестиваля, он такой достаточно, мы хотели его сделать, ну, конечно, не так, как в Усток, но, во всяком случае, хотя бы такое достаточно свободное общение. Чем, такой, да. Так? Его очень часто сравнивают с фестивалем Мазепафес, который проходил у нас много лет Пока Ющенко правила еду, да. И там с музыкантами невозможно было общаться. Они приезжали автобусами сзади, заходили в ремерки, выходили на сцену и все. Здесь музыканты э, спокойно общаются, там будут, будут гостиницы. Людей, да, да, да. И поэтому можно к ним приходить. Там будет специальная вип зона но из нее они будут выходить и можно общаться с музыкантами, потому что музыканты на самом деле в этом году Очень ви щас, да, да, за, приведу, да, вопрос, да, интересные вещи. Да, ну, задаёте вопросы, какие интересные мы задаём. Э, по-перше, нам цікаво знаємо, що хедлайнери будуть у вас, Табула Раса і гурта Торваль, так? Э, ну і проанонсуйте тих, хто будуть, можливо, менш відомі, але, ну, але не але, але, цікаві. але не менш цікаві, да? Про хедлайнерів перший день Торваль група это група Жені Галича, который із Полтави, два человека там полтавчани, это Ну, скажем так, наши, наши То, земляки. Да, наши ну, земляки, земляки да. э, группа Аторвальд в последнее время достаточно серьезно заняла нишу э, известнейших команд Украины. То есть вот была номинация Юна, такая номинация, в которой, как всегда, победил Океан Эльзы. Но в десятке, 10 команд было, и Аторвальд был в десятке. То есть да. можно считать косвенно, что они десятки лучших рок-команд Украины. Во второй день, просто ребята так драйвово выступают, и достаточно европейский уровень у них, и музыки, и драйва, и они так серьезно поднимают. То, то зададут правильный да, такой да, ритм. Да, да, ну не дадут, а уже завершат, потому что да, хедлайнеры так. дадут начало ритма многие команды первого дня. Э, группа Нейроин будет из Полтавы, mm -hmm. которая как бы... Mm -hmm. yeah. Лидером, yeah. yeah. ранковый гість, Андрей Это yeah. yeah, we... старейшая группа рок-группа полтавщины в да в первый день будет группа гипнотюнс очень интересная свинница команда которые играют такой они играют такой скап-панк такой с контрабасом таким ну очень очень интересная команда они были в прошлом году нам очень понравились и они приехали в этот раз еще с более бодерой такой Музыкой, программой да так. в этот же будет день синоптик группа а группа синоптик это Жители Донецка, mm -hmm. которые пока, сейчас, я надеюсь, пока перебывают в Киеве. И это такой ну, коллектив, который очень показал динамический рост и очень интересно играет музыку на самом деле, хотя ее, их не особо знают в Украине. Но э, фестиваль наш э, чем отличается? Что э, у него там три составляющих. Первая составляющая – это э, сам праздник, mm -hmm. отдых, open э, Мы хотели приблизить фестиваль именно к вот тому, что было вот на Вудстоке, на фестивалях, которые сейчас проходят в Европе, mm -hmm. по типу Сигита, приближение людей, отдыхать за городом, веселиться и слушать музыку, без всяких милиционеров, всяких вот этих сложностей, которые сопровождают фестивали, которые находятся в городе, в какой-то черте, и то, что он проходит за городом, почему вы вернулись опять за город? Потому что все-таки очень много людей которые хотят просто выпить прогуляться и выпить по городу они приходят на фестиваль для того чтобы поехать на фестиваль за город это все-таки надо собраться надо сесть в автобус надо ехать надо возвращаться Тут то есть мы инфрация. отсекаем так. людей которые ну просто выпивать приходят а мы именно приглашаем людей которые именно хотят послушать музыку в первую очередь а уже ну во вторую цель отдохнуть вот первая задача фестиваля вторая задача фестиваля это как можно больше представить музыкантов из Полтавы и Полтавщины. Почему? Потому что на самом деле мы очень часто, наша группа выступает на разных фестивалях в Украине, а их проводится, я вам скажу, с начала мая, каждые выходные до конца сентября будет проходить какой-то фестиваль где-то. И даже одновременно в разных местах будут проходить фестивали в одно и то же время. Но э, музыкантам, которые не очень известны, очень трудно пробиться на такие фестивали в других городах. И мы даем возможность полтавским музыкантам, начинающим, не очень начинающим, выступить. Первые части фестиваля и в первый, во второй день представлены э, командами из Полтавы. Такие, как, например, э, «Ктулху». Такие, как, например, «Десять негритят». Угу. Это известные команды, которые давно выступают в Полтаве, но не очень широко представлены на других фестивалях. «Солярис» и «Биг Бенд» будут выступать. И коллективы, которые начинают как бы, музыкальное свое движение, они, в принципе, может, не начинают. Ну, да. они не очень все. Все это такие достаточно известные музыканты но, в Полтаве, но они неизвестны за пределами Полтавы, Полтавской области. Но сюда же будут приезжать, мы рассчитываем, из других Потому что, ну, мы в этом году сделали фестиваль не в ту стр... в такую жару, в самую, когда все фестивали, а мы решили немножко раньше его начать, и поэтому э, в эти выходные, 28-29 числа, всех приглашаем на Ворскло-Рок-Бол в других районах Украины mm -hmm. не проводится фестиваль, а поэтому те желающие, ну, фестивальные люди, Теперь которые, может до нас фестиваль, ну, и желающие приехать, приедут. Да. И третье. Составляющая фестиваля это известные хедлайнеры, на которые приходят люди и интересные коллективы, не из Полтавы, которые малоизвестны тоже, то есть широко известны в узких кругах, как говорится. Вы относите Белоруссию, Италию и Испанию? Э, да, и Белоруссия, и Италия, и Испания с музыканты. Да, это фоставах, коллективы, да? которые не очень известны mm -hmm. в своих странах, в принципе. Вот. Mm -hmm. Это не просто они иностранцы. Но mm -hmm. заточка достаточно известных коллективы. В прошлом году они, к сожалению, не смогли приехать mm -hmm. по политическим мотивам. В этом году у них получается надеюсь, хорошо. к сожалению, группа из России не сможет приехать по политическим мотивам. И, к сожалению, группа из Италии ее тоже не будет. По ну, независимым организаторам э, причинам. Mm -hmm. Но будет, я вам анонсирую. Вместо итальянского коллектива, коллектив, который все любят в Полтаве и знают, и я их являюсь тоже серьезным поклонником, это группа «Тень солнца», угу. хорошие, шикарные наши украинские националисты. И они приедут и споют, и они будут одними из хедлайнеров второго дня. Хедлайнеры угу. второго дня будет «Табула а вот раса» вас? и «Тень солнца». Угу. И наши люб любимцы задавали вопрос мне, что это за группа «Трактор»? Это а -а -а. не «Трактор», это группа «Трактор», а -а -а. это детище человека, который вместе с Крыпкой создавал группу ВВ, а -а -а. наш хороший друг, давний знакомый наш, это человек, который создавал группу «Борщ» после ВВ, это басист Александр Пипа, это басист группы ВВ, который ну, является как читают в музыкальных кругах, последним панком, первым и последним панком Украины. Он mm -hmm. единственный играет на гитаре и поет на бас-гитаре. Mm -hmm. И барабанщик, у него житель Англии, там Дейв. То есть такая коллектива you know, интересная you know, из да. двух человек. Интернациональная, да. я you know, Еще я не хочу сказала. сказать по одному коллективу, но ну, не по одному. Но этот коллектив я хочу отметить. Наконец-то в прошлом году нам не удалось пригласить этот фестиваль по причинам того, что у них было выступление в другом месте. В этом году приедет самая древняя рок группа Украины. Есть самая древняя группа Украины. И вы, и вы скажете нам, как да. называется эта группа? Я скажу, что они существуют 40 лет. Да. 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 Группа называется Вражает. Гуцулы. Угу. И живут они э, в селечке Коломия, на Западной Украине. Они приедут играть шикарный такой гуцульский хард-рок. Это, это такая у, уникальная родзинка фестиваля будет именно выступление этой группы, которая 40 лет играет. До всех ВВ, Бородивгадюкиных, они уже в своей Коломии играли. Такой нормальный рок такой настоящий. До всяких, они даже старше, чем «Аквариум» и группы из России, «Машина времени» и все. Поэтому я всех а, зрителей канала этой передачи приглашаю на фестиваль «Ворского рок н который пройдет 28-29 числа, который будет проходить в со Снимка Это Верхолы, 12 километров от Полтавы. Будут курсировать автобусы, добраться никаких проблем, или на машине сами, или на автобусе. А, и еще вам скажу больше, ну, такая сложилась традиция, что фестиваль, как бы мы ни переносили даты, в этот день всегда дождь проходит, поэтому да. Но поэтому скорее всего, э, в не будет выключен. Будем надеяться, Это вам да. пишут, да. Синоптик да. прогнозует да. 50% ждения. Я вам честно скажу всем, не переживайте, приезжайте по той же традиции фестиваля. Когда начинается концерт, дождь проходит за днем. А когда начинается концерт, никого дождя не бывало никогда. Поэтому, да, не бойтесь, берите с собой зонтики, плащи, все будет тепло, прекрасно, я надеюсь, вы услышите хорошую музыку, отдохнете с друзьями. И, ну, я вам скажу, это, хотя мы всегда это говорили такой фразой, что это лучшее событие на Полтовщине лета. Ну, мы поступаем весной, поэтому, как бы, фестиваль проводится весной, это лучшее событие весны и, ну, музыкальное действие. Да, музыкальное Музыка, действие все-таки это однозначно самое интересное. Именно по рок-музыке. Потому что у нас же есть и всякие срочинские ярмарки, и всякие этно-тусовки. Но вот именно рок-фестиваль, который называется Ворскла Рок-н-Бол, при поддержке футбольного клуба Ворскла, при поддержке фонда Головка и при поддержке э, серьезных наших меценатов э, полтавских пластикома и там, ну, такие ребята, которые любят музыку, рок, при поддержке Людей, які займаються радіо, піддержкою, Радио Рокс, і всі, які у нас в Полтаві uh, осередки радіо, вони всі нас підтримують. І да. ми всіх ждемо і вас теж на цьому фестиваль. Добре, домовилися. Приємно да. бачити, коли в організатори горять очі, коли він говорить про те, чим він займається. Взагалі, то от, займається, от уже п'ятий буде, так? П'ятий фестиваль. І так. Ну, на плечі організатора багато чого, скажімо так, лягає. Ну, а каждый ли? из нас занимается каким-то определенной угу. частью фестиваля, но э, в общем, действие всегда проходит позитивно, и самое главное, вы понимаете, когда мы, ну, музыканты такие, не ранние, мы выступали практически на всех фестивалях Мазепа-фест, которые проходили вот здесь. Вот сколько он эроид дураки? 24 в этом угу. году будет лет. Вот. Э, и мне запомнилось две очень таких неприятных ситуации тогда, на фестивале Мазепа-фест. Первое, это когда начальник какой-то милиции полтавской, в то время с такой большой кокардой, mm -hmm. приходил на сцену, и у них 12 должно было закончиться ночь. Ну, а команды всегда ну, растягиваются, и на полчаса, час мы как организаторы всегда затягивается И он приходил с топором вот так, и говорил, я сейчас кабель перерублю тут, mm -hmm. и все. Mm -hmm. А второй раз приезжала Харея Казацкая, очень интересные коллективы, которые, ну, есть, ну, скажем так, элита украинской там этно-музыки, им вообще выключили свет, и они в темноте, поскольку, ну, они этно, они в темноте, в тишине, без звука сидели на сцене и играли, и люди слушали. Поэтому... Такого не, не будет. Да, меня это так поразило, и фестиваль Ворскла рок н он проходит... До останнього бажання музиканта Тобто, Я говорю арікіровочно, що закончиться вчасно, і в два час, часа. Ще існує таке поняття, як на біс. <гум> да, а, да. От. Але сподіватимемося, що цього разу не буде ніяких перешкод, тим паче буде маршрутка, яка буде розвозити з південного вокзалу всіх бажаючих на Всього концерт. Всього 10 гривень. Так, на фестиваль. А, відбудеться фестиваль в селі, в селі Соснівка. Соснівка 28-29 травня. Ровно весны, початок лета. Начало так. в первый день начала в 4 часа команду О 16:00. Да. И во второй день начала в полтретьего, еще раньше. О 15, о 14:30. Да. Приблизительно так. по 12 коллективов будет выступать mm -hmm. каждый день. Uh, будет интересно. Я думаю, что драйвово. Драйвово, да. Так, а мы нагадим, что а у, у нас в студию заветав спив организатор фестивалю рокан Ворска рок-н-бол рок Андрій Воркунов. Так, так, так. Не тільки організатор, ще й лідер чудового гурту «Онерой». Right. Дякуємо вам, Андрій. Дякуємо uh, вам. Uh, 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 прийдемо, приїдемо, закликаємо це саме робити наших глядачів. Ми приглашаємо весь колектив Волтави все-таки поучаствувати і відстати фестивальні дні і зробити з цього фільм, як ви робили раніше з Мазе по фестам. Цікава пропозиція, треба подумати. Ми чекаємо вас зробити не просто, як ви завжди робите відчет на 5 минут фестивалю, а все-таки поснімати Команды и сделать. Почему э, это я считаю нужно? Потому что, очень, я же еще раз говорю: много команд полтавских, которые нигде не засвечены. Они все-таки там выступят на хорошем звуке, на хорошем оборудовании, аппаратуре. Будет хорошая картинка, будут зрители, фестиваль. Я надеюсь, вы все-таки сделаете так. фильм хоть небольшой. Это был Андрей Бурконов. Ведь будет фестиваль Ворского рок-н-бол. Приходите и проезжайте,